22 червня субота. Відразу прошу наших глядачів поставити лайк цьому відео, підписатися, прокоментувати і звісно, обов'язково поділитися. Тому що на кадрах е прекрасно в Ростові, пане Романе, горить база Російська Міністерства внутрішніх справ кажуть, якесь можливо загоряння. Вони офіційно там 700 квадратних е метрів горить потужно, але по диму і по взагалі візуалізації, таке враження, ніби щось влучало. Що це могло бути? Як ви вважаєте, пане Роман? Ну, база, любая база любого силового подразделения, она однозначно содержит как, как минимум боевые вещества разного уровня. А Министерство внутренних дел России, это же та же Росгвардия, в конце концов, тот же Ахмат. Росгвардия и, в принципе, там также могли быть достаточное количество взрывчатых и боевых э, веществ, которые, которые являются целью и наших беспилотников, целью наших э, партизанских групп, которые также работают на этой территории, но ну и групп сопротивления внутри уже России, мы неоднократно об этом говорили, э, Движение сопротивления оно растет, набирает обороты и, в принципе, потом приводит к каким-то действиям. Потому удар по базе он может мог быть нанесен с нескольких направлений несколькими механизмами ну главное что хорошо горит и главное что это военный объект Пане Романе, окрім цього, є вже деталі підтвердження. Вчор вчорашньої атаки ми кажемо про гелікоптер Російський к 29 Росіяни самі його збили, але до речі, все їх спонукало збити цей К 29 де до речі, екіпаж загинув, тому що працювали наші сили. Що вони кажуть? Давайте я зацитую. Ми примінили нову тактику – одновременно атака беками і БПЛА. Щоб відбитися від БЕКів, треба піднімати вертольоти. Щоб відбитися від сотні БПЛА, нужно уничтожать воздушные цели. А одно з другим у нас не дружить. Пане Романе, чи справді могло бути так, що ми провели свідомо комбіновану атаку, аби дезорієнтувати ворога як наслідок, як мінімум, збиття ка 29 І що це за гелікоптер? Ну, К-29 это морская авиация России, то есть э, он больше противолодочная вертушка, которая выполняет задачи на, над морем, иногда может десантировать, но ну, небольшое количество э, личного состава. Но, тем не менее, это был борт, который надо однозначно было уничтожить, его уничтожили россияне, по крайней мере, пока они об этом говорят. Хотя не исключаю возможности, что это могла отработать и наша Магура. Вы же помните, на Магуре уже гуровцы посадили две пустовые установки ракет R73. Хорошая, отличная ракета, ей уже лет и лет десятки лет она используется, еще при Советском Союзе, выпущена была. Инфракрасная головка самонаведения в зависимости от носителей в районе 10 километров она может перехватывать довольно-таки неплохо видит. И, скорее всего, гуровцы э, нашли механизмы, а там э, айтишников хватает, которые нашли механизмы наведения ракеты через саму головку, примерно как у Стингера. Просто у нее дальность побольше раза в два, чем у «Стингера» она может видеть. То есть, э, если заходили, допустим, «Магуры» на выполнение боевой задачи, а так как э, россияне говорят о «бэках», э, то там могли быть и такие пусковые установки, которые тоже могли э, с, сработать по э, тому же К-29. Э, а уже в этом случае россияне бы уже не сказали. То есть, им намного проще прикрыться своим типа дружественным огнем, чем признать то, что БЭК еще и может уничтожать вертолеты. Потому, я думаю, в ближайшее время как-то эти версии будут подтверждены нашим генштабом или опровергнуты, неважно. Но как версии они однозначно имеют место быть. То есть это либо отработала Магура уже в качестве зенитно-ракетного комплекса, либо это действительно дружественный огонь, допустим, который привел к уничтожению аппарата. Если идет масштабная атака такого, такого уровня, если действительно используются те же, те же бэки, то россияне однозначно подымут вертушки. Именно такими вертолетами пытаются удержать береговую линию от безэкипажных катеров. Естественно, если идет БПЛА, то есть большой поток БПЛА, то в общей массе целей. Россияне, в принципе, это небольшая проблема, ну не то, что небольшая проблема, это, в принципе, возможно уничтожение, в том числе и своим огнем своего же вертолета. Но я думаю, в ближайшее время это будет понятно. Пане Романе, і вчора Генштаб Збройних Сил України заявляв наступне: що в ніч на 21 червня наші безпілотники і інші засоби атакували радіолокаційні системи в Брянській і області і в Криму. І от є вже підтвердження від Кримського вітру. Вони кажуть, що біля Євпаторії є населений пункт Заозерне, і саме там стояла радіолокаційна станція, яку було вражено. Очевидно, вони кажуть, що окупанти. Намагалася затаємничити це розташування, ну, але бачимо, є координати і відповідно влучання. Щоправда, підтверджень візуальних наразі немає. Робота по закриттю глаз, якщо можна так сказати, РТВ Росії, радіотехнічних військ Росії, вона продовжується. Но дело в тому, що станції, особливо мобільні, кунги з локаторами или кунги з определенної системою сліження. Они мобильные, они постоянно перемещаются, да, они где-то забазируются, привязываются к местности, дальше э, встро, встраиваются в общую систему ПВО россиян. Но этих глаз много, конечно, но у нас достаточное количество средств поражения. И э, сейчас Крым используется как э, такой сахар для муравьев. То есть россияне, россиянам приходится постоянно туда перебрасывать э, достаточное большое количество систем противовоздушной обороны, а для нас это выгодно, потому что нам потом не надо бегать по всей России, их искать, они сами их на место уничтожения перебрасывают. Потому вот в таком режиме идет уменьшение плотности ПВО противника, общей плотности ПВО противника, но в одном месте. Скорее всего, наше командование нащупало эту точку болевую россиян и дальше продолжает э, на, на нее давить. Средства поражения могут быть разные, то есть дальность такова, что туда могли дойти и атакамсы, и беспилотники, и ракеты с тамшедовы скалп, в зависимости от поставленной задачи.